Jaya Radha Madhava Kunjabi Hari. Jaya Radha Madhava Kunjabi Hari. Gopi Jana Balabha Giri Bharadari. Gopi Jana Balabha Giri Bharadari. Yasoda Nandana Vraja Janaranjana. Jadi tertarik.
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaur Bhakta Vrinda Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrinda Krishna, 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 Hare, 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 Rama, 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 Hare, Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Mahansa Parvaja Gacharya Stasarasatashi Simad Abhay Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Anantakoti Vaishnava Vrindaki Nama Charya Srila Haridas Thakur Ki Prem Sikaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Vasudhi Gaur Bhaktivedanta Ki Shishi Radha Krishna Gop Gopina Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Dam Ki Shri Mayapur Navadip Dam Ki Shri Jagannath Puri Dam Ki Ganga Mai Ki Jamuna Mai Ki Bhakti Devi Ki Tulsi Maharani Ki Samaveta Bhaktavrinda Ki Shri Shri Jagannath Subhadra Baladeva Ki Nitai Gaur Premanandi
Slava Sabravsim Sapradinam, Slava Sabravsim Sapradinam, Slava Sabravsim Sapradinam, Slava Shishi Guru Ishigurange, Slava Shila Papam. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 29, Text 16. Мы читаем из Шримад Бхагаватам, песнь 3, глава 29, текст 16. Повторяйте, пожалуйста. Мадишня даршана спарша. Мадишня даршана спарша. Пуджа стутья бивандханай. Пуджа стутья бивандханай. Бутешу мад баванайя. Сатвена сангамена ча, сатвена сангамена ча, мадишня даршана спарша, мадишня даршана спарша, пуджа стутья бивандханай, пуджа стутья бивандханай, бутешу мад баванайя. Сатвена сангамена ча. Сатвена сангамена ча. Преданный должен регулярно посещать храм, созерцать мои изваяния, касаться моих лотосных стоп, предлагать мне атрибуты поклонения и возносить молитвы. Он должен смотреть на мир с отрешенностью, порожденной гуной благости, и видеть единую духовную природу всех живых существ. Преданный должен регулярно посещать храм, созерцать мои изваяния, касаться моих лотосных стоп, предлагать мне атрибуты поклонения и возносить молитвы. Он должен смотреть на мир с отрешенностью, порожденной гуной благости, и видеть единую духовную природу всех живых существ. Комментарий Шрилы Прабхупады. Поклонение божеству в храме входит в число обязанностей преданного. Оно предназначено главным образом для неофитов, но и продвинутые преданные не должны пренебрегать им. Неофит и продвинутый преданный по-разному воспринимают присутствие Господа в храме. Неофит считает, что арча виграха – скульптурное изображение Господа, отлично от изначальной личности Бога. Он думает, что божество в храме олицетворяет Верховного Господа, тогда как продвинутый преданный видит в божестве, установленном в храме, Верховную Личность Бога. В его глазах изначальная форма Господа и арчамурти Господа в храме не отличны друг от друга. Таким видением обладают преданные, достигшие высшей ступени преданного служения, или бавы, любви к Богу. Неофит же относится к поклонению к храме как к своей повседневной обязанности. Поклонение божеству в храме – это составная часть жизни преданного. Каждый день он приходит в храм, чтобы увидеть божество, облаченное в нарядные одежды. С благоговением он касается лотосных стоп Господа и поклоняется ему, предлагая фрукты, цветы и вознося молитвы. Однако, чтобы достичь более высоких ступеней преданного служения, преданный должен смотреть на другие живые существа, как на духовные искры, частицы Верховного Господа. Он должен выражать почтение каждому живому существу, которое так или иначе связано с Господом. И поскольку каждое живое существо – являясь неотъемлемой частицей Господа, изначально связано с Ним, преданный должен стараться увидеть духовное равенство всех живых существ.
Как сказано в Бхагавад-гите, пандит, человек, обладающий знанием, не делает различий между ученым брахманом, шудрой, свиньей, собакой и коровой. Он не обращает внимания на тело, которое является всего лишь внешней оболочкой. Он видит не внешнюю оболочку брахмана, коровы или свиньи, а духовную искру, частицу Верховного Господа. Тот, кто не способен видеть в каждом живом существе частицу Верховного Господа, называется пракрита-бхактой, материалистичным преданным. Такой преданный еще не достиг духовного уровня и находится на низшей ступени преданного служения. Это, однако, не мешает ему выражать почтение божеству в храме. Хотя преданный и видит единую духовную природу всех живых существ, он общается далеко не с каждым. Из того, что тигр является частичкой Верховного Господа, еще не следует, что мы должны заключать его в объятия, памятуя о его духовной связи с Верховной Личностью Бога. Общаться следует только с теми, кто развил в себе сознание Кришны. С преданными, обладающими сознанием Кришны, нужно поддерживать дружеские отношения и оказывать им особое почтение. Разумеется, другие живые существа также являются частицами Верховного Господа, но поскольку их сознание осквернено соприкосновением с материей и не преображено сознанием Кришны, мы должны ограничить общение с ними. Вишванатха Чакраварти Тхакур рекомендует избегать близкого общения даже с вайшнавом, если он обладает дурным нравом. Такому вайшнаву нужно оказывать должное почтение, но при этом по возможности держаться в стороне от него. Вайшнавам считают каждого, кто признает Вишну Верховной Личностью Бога. Однако, чтобы стать настоящим вайшнавом, человек должен развить в себе все лучшие качества полубогов. Шридхара с вами в своих комментариях объясняет смысл слова «саттвена», говоря, что оно является синонимом слова «гайриена» – «терпение». Чтобы достичь успеха в преданном служении, необходимо обладать великим терпением. Мы не должны прекращать преданное служение только потому, что наши первые попытки оказались неудачными. Несмотря ни на что, нужно продолжать свое служение Господу. Шрила Рупа Госвами подтверждает, что преданным служением нужно заниматься с энтузиазмом, терпением и уверенностью в правильности избранного пути. Терпение необходимо преданному для того, чтобы у него появилась уверенность. Кришна не отвергнет меня, поскольку я занимаюсь преданным служением. Он должен продолжать служить Господу в соответствии с правилами шастр, и рано или поздно к нему обязательно придет успех. Маддишня даршана спарша пуджа стутья биванданай бутешу мад баваная саттвена сангамена ча. The devotee should regularly see my statues in a temple, touch my lotus feet and offer worshipable paraphernalia and prayer. He should see in the spirit of renunciation from the mode of goodness and see every living entity as spiritual. Преданный должен регулярно посещать храм, созерцать мои изваяния, касаться моих лотосных стоп, предлагать мне атрибуты поклонения и возносить молитвы. Он должен смотреть на мир с отрешенностью, порожденной гуной благости, и видеть единую духовную природу всех живых существ. This chapter is entitled Explanation of Devotional Service. Эта глава называется «Описание преданного служения». So, Kapila Dev is explaining to his mother that there are multifarious paths of devotional service in terms of the different qualities of the executor. Капиладева объясняет, что есть разные предписания для преданных в соответствии с определенными качествами тех, кто практикует. So he's explaining that some devotees may be influenced by
ignorance, some devotees by passion, some devotees by the mode of goodness. Он объясняет, что некоторые преданные находятся под влиянием гуны невежества, некоторые преданные находятся под влиянием гуны страсти, а некоторые под влиянием гуны благости. So, one who is under the influence of ignorance, he will manifest not very good qualities. И те, кто находится под влиянием невежества, они, может быть, проявляют не самые лучшие качества. Maybe envious, proud, violent, or angry. Они, может быть, могут проявлять качества зависти, там, гнева, враждебности, насилия и так далее. And has the mentality of a separatist. И у них, может быть, умонастроение сепаратизма. Not. That is to say, not fully surrendered to the Lord and to the spiritual master, but rather have his own separate interest. И они могут быть не полностью преданы, не склонны полностью предаваться гуру и Господу Кришне, и также у них могут быть свои какие-то личные мотивы, интересы. So those who are influenced by passion also have that same kind of separatist mentality. И те, кто находится в гуне страсти, у них тоже могут быть такие же, ну, сепаратистские наклонности. But they're especially interested to gain opulence and fame and material enjoyment through the practice of devotional service. Но те, кто находится в гуне страсти, они также очень заинтересованы в том, чтобы наслаждаться посредством практики преданного служения, и также чтобы посредством преданного служения заработать много денег и также славу какую-то получить через это. So that is to say, these are sakama devotees, devotees with strong material desires. Их можно назвать преданными сакама, то есть теми, у кого есть сильные материальные желания. But still, at least they're trying to practice devotional service. Но по крайней мере они пытаются практиковать преданное служение. And the Bhagavatam recommends they should continue their practice. И Бхагаватам рекомендует, чтобы они продолжали практиковать свое преданное служение. Акама, сарвакама, ва, мукшакама, ударади, тиврена, бхакти йогена, яджета пурусам парам. So whether one is free from material desires or full of material desires or desires liberation, in any case, one who has got broader intelligence should worship the Supreme Personality of Godhead. Как говорится в этом стихе, если человек полон материальных желаний, или же он свободен от них, или же он стремится к освобождению, он все равно должен поклоняться Верховной Личности Господа, потому что, ну, если его разум это позволяет делать. So, that way he can get gradually purified. Но суть этого поклонения в том, что постепенно человек, он все равно очистится. Also we find verse spoken by Sukadev Goswami to Purkit Maharaj. И также мы можем найти, обнаружить стих, который произнес Шукадева Госвами Махараджи Парикшиту. Итан нирвидьямананам ичатам акатобаям йогинам нрипанирнитам харинам анукиртанам. О King, constant chanting of the holy name of the Lord is the doubtless and fearless way of success for all. Он говорит в этом стихе царю, что: «О царь, постоянное воспевание святого имени Господа является самым лучшим путем для достижения совершенства для каждого».
including for those who are free from material desire, as well as those who are full of material desires. Включая даже тех, кто свободен от материальных желаний, что уж говорить о тех, кто переполнен ими. As well as those who are self-satisfied by dint of yogic practices. Также для тех, кто уже обрел самоудовлетворение посредством практики йоги. You know, that is mystic yogis or impersonalists who are, you know, meditating on Brahman. Это могут быть мистики или какие-то или имперсоналисты, которые медитируют на Брахман. But, you know, it's recommended for everybody. Но тем не менее это рекомендуется каждому повторять Харе Кришна. So, you know, some devotees may not manifest such good qualities. Некоторые преданные, они могут не проявлять таких хороших качеств. They're due to material attachments, due to previous bad habits. В соответствии, может быть, со своими какими-то материальными привязанностями или в соответствии с их прошлой греховной деятельностью. But still, the scriptures recommend continue with the process, you know, tolerate difficulties and mistakes that one may make, and keep going. Но тем не менее Священное Писание рекомендует, чтобы преданный он все равно терпел все эти трудности, которые к нему приходят, и как-то все равно продолжал служить. Самое главное – это просто двигаться дальше в этом направлении. In the purport we read today, Prabhupada says in the last paragraph, one should not give up the execution of devotional service because one or two attempts have not been successful. И в последнем, последнем абзаце этого своего комментария Шрила Прабхупада он говорит, что преданный он не должен все равно оставлять попыток в преданном служении, даже если уже до этого были ситуации, когда он потерпел поражение в своих, может быть, усилиях достичь совершенства. Татену кампам сусамиксаманам бунджани ватмакритам випакам тадвад пурвир видадам намасте дживита юмукти паде садая бак. This is a famous verse spoken by Lord Brahma in the 10th canto. Вот этот стих, который произнес Гуру Махарадж, это знаменитый стих, который произнес Господь Брама в 10-й песне Шримад Бхагавата. That those who go on practicing devotional service and glorifying the Lord. Тот, кто продолжает практиковать преданное служение и всегда прославляет Господа. Tolerating the reactions of past misdeeds. И просто терпит реакции, которые к нему приходят от его прошлой деятельности. Become eligible for liberation because it has become their rightful claim. Он становится вот такое терпение, благодаря такому терпению он становится подходящим кандидатом для достижения освобождения, и это становится его законным правом. As a son has the right to inherit the property of the father, so the devotee, due to his dedicated practice of devotional service, even in difficulty, becomes eligible to attain the mercy of the Lord. И подобно тому, как сын, он является законным наследником богатств своего отца, точно так же и преданный, если он постоянно и терпеливо практикует преданное служение, он становится наследником милости Господа, он становится достоин милости Господа. Actually, Lord Chaitanya um,
once he was discussing with Sarvabhauma Bhattacharya, and Sarvabhauma quoted that verse. И однажды Господь Читания, он беседовал с Сарвабхаумой Бхаттачарьей, и Сарвабхаума Бхаттачарья, он привел этот стих. But he changed the word mukti padai to bhakti padai. И он поменял это слово мукти паде на бхакти паде. And Lord Chaitanya asked him, why are you changing the words of the Bhagavatam? И Господь Чайтанья спросил его, почему ты поменял слова Бхагаватам? And Sarvabhauma replied that previously I was an impersonalist, so I was always thinking about attaining mukti. И Сарвабхаума ответил, что раньше я был имперсоналистом, и я всегда стремился к достижению мукти. But since I got the mercy of your lotus feet and took to the path of Krishna consciousness, I cannot tolerate that word mukti anymore. Но с тех пор, как я получил милость твоих лотосных стоп, я встал на путь преданного служения, я не могу больше терпеть это слово мукти. I just want bhakti, that's all. Я хочу только бхакти и все. Well, Lord Chaitanya said actually the word mukti pada, mukti pada, mukti pada, it means Krishna. И на самом деле Господь Чайтанья сказал, что ты должен понимать, что на самом деле вот это слово мукти паде означает самого Кришну. Because liberation is situated at the lotus feet of the Lord. Потому что освобождение, оно находится у лотосных стоп Господа. See, one who serves the Lord, well, he'll get liberated anyway. Потому что говорится, что тот, кто служит Господа, он в любом случае достигает освобождения. И одно из имен Господа, оно, его называют Мукунда, то есть тот, кто дает освобождение. But anyway, Sarvabhauma again quoted the verse and again changed the word to bhakti pade. Но тем не менее Сарвабхаума опять процитировал этот стих и опять поменял это слово на бхакти паде. And this time Lord Chaitanya just laughed. И на этот раз Господь Чайтанья просто рассмеялся. You know, he thought, oh, very well, you know, he's become a real bhakta. То есть ему понравилось, что Сарвабхаума стал настоящим бхактой. So in any case, the point is that there will be difficulties on the path of devotional service. Но суть в том, что, тем не менее, суть в том, что все равно будут трудности на пути преданного служения, препятствия. But a devotee has to be tolerant. И поэтому преданному надо быть, научиться быть терпеливым. As in this purport, Prabhupada is saying how Rupa Goswami confirms that one should be very patient. И как в этом стихе Шрила Прабхупада, он ссылается на Рупу Госвами, говоря о том, что преданный должен быть очень терпеливым. What's that verse? Какой это стих? By Rupa Goswami. Произнесенный Рупой Госвами. А? Грамши? Many devotees know. Много преданных знают этот стих. Хорошо. Погромши, вместе. This temple, we have some well-educated pundits here. В этом храме, похоже, есть очень хорошо образованные пандиты. So yes, Rupa Goswami is mentioning six things.
things which are very favorable for devotional service. Да, Рупа Госвами, он упоминает шесть вещей, которые очень благоприятны для преданного служения. Enthusiasm, endeavoring with confidence and patience. Энтузиазм, действие с решимостью, также терпение. Following all the rules and regulations of devotional service. Следование всем правилам и предписаниям преданного служения. Avoiding the association of materialistic persons. Избегать общения с материалистичными личностями. And following the footsteps of the previous acharyas. И следовать по стопам предыдущих ачарьев. You see. These are six items which are very conducive for spiritual progress. И это шесть вещей, которые очень и очень благоприятны для развития преданного служения, для прогресса. And a person who can cultivate these qualities will develop more influence of the mode of goodness in his life and be able to progress beyond the modes of material nature. И преданный, который будет развивать эти качества, он будет очень быстро совершать духовный прогресс, и также он сможет подняться выше над гунами материальной природы. Developing characteristics in the mode of goodness is very positive. Развитие качеств в гуне благости – это очень хорошо, это позитивно. Here Kapila Dev says in the 10th verse, when a devotee worships the Supreme Personality of Godhead and offers the results of his activities in order to free himself from the inebrieties of fruitive activities, his devotion is in the mode of goodness. И здесь в 10 стихе, вот в этой же главе, Господь Капиладева говорит, когда преданный поклоняется Верховной Личности Бога и предлагает Господу плоды своего труда, чтобы очиститься от скверной кармической деятельности, его преданность находится под влиянием гуны благости. So devotees acting in the mode of goodness, they're very attentive to follow rules and regulations. И преданный, он следует всем правилам и предписаниям, он очень внимательно относится к следованию правилам. So that creates a very favorable mood in his life. И это очень создает такое хорошее умонастроение в его жизни, чтобы правильно все делать. However, you know, the motivation may be to make one's to make spiritual advancement oneself. Может быть, его мотивации, конечно, таковы, что он хочет сделать прогресс, ну, для себя хочет прогресса, как бы вот его такая мотивация. But still he'd be very serious in his practice. Но тем не менее, он очень серьезен в своей практике. So he can come to the highest level then of pure unadulterated devotional service. И поэтому он может в будущем подняться на более высокий уровень чистого уже такого беспримесного преданного служения. As we find described in texts 11 and 12. Как мы можем обнаружить в текстах 11 и 12. Чистое преданное служение проявляется в том, что в уме преданного развивается постоянная тяга к слушанию звуков трансцендентного имени Верховной Личности Бога и описанию трансцендентных качеств Господа, который пребывает в сердце каждого живого существа. Подобно тому, как воды Ганги сами текут к океану, экстаз чистого преданного непрерывным потоком течет прямо к Верховному Господу, сметая на своем пути все материальные препятствия. Example of the comparison between devotees who are in the mode of goodness and pure unalloyed devotee can be seen in the
pastime when Krishna had a headache. Разницу между действиями чистых преданных, которые находятся в гуне благости, и тех преданных, которые находятся на уровне чистого, беспримесного, чистого преданного служения, можно увидеть из истории, когда у Кришны была головная боль. And he requested Narada to get the dust from the feet of his devotees so he could put it on his head. И Кришна обратился к Нараде с просьбой, чтобы он собрал пыли с лотосных стоп его преданных, чтобы он мог положить ее на свою голову и таким образом, чтобы успокоить свою головную боль. So Narada did ask different devotees. И Нарада, он обратился к разным типам преданных, who were serious devotees, которые были достаточно серьезными преданными. But they were concerned that if the dust of our feet touches Krishna's head, we'll go to hell. Но у них была такая убежденность, что если пыль с их стоп попадет на голову Кришне, то они непременно пойдут в ад. But when he asked the gopis, they said, "You can take as much dust as you want from our feet. Doesn't matter if we go to hell, as long as Krishna's headache is cured." И, но когда он обратился к гопи, то те сказали: "Да бери сколько хочешь пыли с наших стоп. Неважно, мы готовы отправиться в ад, лишь бы у Кришны головная боль прошла." So that, you know, those who were more concerned about protecting their own situation, they were rather devotees in the mode of goodness. Ну but и... the gopis were completely on the platform of pure unalloyed service to the Lord. И те, кто очень озабочены своим собственным духовным развитием и своей безопасностью в этой ситуации, они могут считаться теми, кто находится в гуне благости, в преданном служении в гуне благости. Но гопи, они находились на уровне чистого, беспримесного преданного служения. So, of course, that is the goal, to reach such a high level of pure devotional service. И безусловно, это является целью, чтобы достичь уровня такого преданного служения. But we cannot artificially jump to that level. Но мы не можем прыгнуть на этот уровень просто искусственно вот так. So therefore, you know, attention to following rules and regulation, attention to the following the duties of one's ashram attentively, and one's varna and ashram attentively, these are recommended. И поэтому следование правилам и предписаниям преданного служения, а также следование правилам жизни своего ашрама, соблюдение всех этих ограничений, оно приветствуется, то есть оно поощряется, это That's необходимо. Tat karma pravartana, that is the meaning of Tat karma pravartana. То есть это означает, что таким образом, ну, как бы проявляется карма человека. No. What? That's the meaning of those words tat karma pravartana in the verse. А, то есть в этом стихе есть слово tat кармана правардана. То есть это и есть значение этого слова, где, ну, как бы это и вот есть проявление этого. We see this also in text 15. A devotee must execute his prescribed duties. И также мы можем видеть в тексте 15, что здесь говорится, что преданный должен осуществлять свои обязанности. Just as Arjuna also, he had to follow his prescribed duty, even if it was seemed very inconvenient. И Арджуна точно так же, он вынужден был исполнять свои обязанности, предписанные шастрами, хотя это выглядело в данной ситуации
очень таким, ну, неудобным, что, ну, he had to kill his relatives. Ему, исполняя свой долг, ему приходилось, ну, он должен был убивать своих родственников. Of course, we don't have to do like that. Ну, нам, конечно, от нас никто такого не потребует. But we should follow the sadhana that is prescribed. Но, по крайней мере, нам нужно соблюдать садхану, ну, то, что нам предписывается. And also the particular service that we are given, we should try to do it attentively and dutifully. И также наше служение непосредственное, которое нам дано, нам тоже нужно стараться исполнять очень внимательно и аккуратно. And as this verse we read today tells us, we should worship the deities in the temple, offer prayers and paraphernalia to the Lord. И как говорится в этом стихе, который мы сегодня прочитали, что нужно поклоняться Господу в храме, возносить Господу молитвы и поклоны, нужно предлагать различные атрибуты поклонения, возносить молитвы. And see every living entity as spiritual from the mode of goodness. И нужно видеть каждое живое существо как духовную сущность с позиции гуны благости. So that means seeing all the plants and animals and birds, etc., as well as the human beings, as being spirit souls. Это означает, что нужно все живые существа видеть как живые души, то есть это значит, включая и растения, и птиц, и животных, нужно на все это смотреть как на духовные души. But as Srila Prabhupada says, it doesn't mean that we deal equally, exactly the same way with each living entity. We're not going to embrace, a devotee is not going to embrace the tiger or the elephant or the dog. Но Шрила Прабхупада объясняет, что это не означает, что мы теперь должны всех ходить там и обнимать там, допустим, всех живых существ, там, допустим, тигра или слона попытаться обнять. Нет. I remember Bhakti Vikash Maharaj telling me once he was at one of these Nam Yagyas in Bangladesh, you know, where there's a lot of sahajiyas. Я помню, как однажды Бхакти Викаш Махарадж, он сказал мне, когда он был на одной из своих намаяги, которую он проводил в Бангладе. It was not his намаяги, it's one of those... То есть он присутствовал на одной из намаяги, которые проводились там в Бангладеш. Вот, он сказал Гуру Махараджу. Many sahajiyas take part in those. Да, то есть очень много сахаджи участвовали в этих намаягиях. And he saw one, you know, so-called sahajiya, supposedly in ecstasy, was embracing a dog. И он увидел, как один из так называемых этих сахаджи, он как бы в состоянии экстаза такого, так называемого, он обнимал собаку. So this is not recommended. И, ну, это не рекомендуется. Prabhupada, actually, he didn't like barking dogs. И Шрила Прабхупада не одобрял обниматься с собаками. He did not like barking dogs. Он не любил, собак, которые лаяли. Да? Шрила Прабхупада не любил лающих собак. And I remember when I was a manager of Juhu Temple. Я помню, я был как-то менеджером в храме Джуху. And there were dogs barking. It was disturbing Srila Prabhupada. И там случилось так, что собаки, которые были там снаружи, они там сильно что-то разлаялись, и они беспокоили Шрилу Прабхупаду. And sometimes Prabhupada would tell me in the evening, chase those dogs away.
И Шрила Прабхупада как-то обращался ко мне по вечерам, что, пожалуйста, выгоните этих собак на улицу. But it wasn't very easy thing to do. Но это было нелегко сделать. Sometimes running around, chasing dogs for quite a while without success. И приходилось достаточно много усилий прилагать, чтобы бегать там вокруг и разгонять этих собак. Yeah, he didn't like to be disturbed when he was preaching or translating by barking dogs. И Шрила Прабхупаде не нравилось, чтобы когда он проповедует или переводит книги, чтобы его беспокоили собаки своим лаем. И когда Шрила Прабхупада также, он гулял на прогулках, и как, если вдруг на него начинали лаять собаки, то он тоже своей тростью замахивался и отгонял их. Делал вот так. But anyway, we can give dog prasadam. Но в любом случае мы можем давать собакам прасад. Just like the famous story when the devotees were going to Puri for Rath Yatra. И есть знаменитая история, когда преданные направились в Джаганнатхапури на Ратхаятру. Шивананда Сен was leading the party. Шивананда Сена, он возглавлял всю группу. And dog joined the party. И собаки, они следовали за этой процессией. Одна собака. Одна собака следовала. And so he was feeding prasadam to that dog. И Шивананда Сен, он стал кормить эту собаку прасадом. And even paid, they had to cross the river on a boat. He paid the ferryman extra money to take the dog. И когда они пересекали реку, то он этому человеку, который переправлял их на лодке, он платил больше денег даже, чтобы тот тоже собаку переправил. But suddenly the dog disappeared one day. Но в один из дней неожиданно собака куда-то исчезла. But when they reached Puri, they saw that same dog was sitting near Lord Chaitanya and he was feeding coconut pulp. И когда они достигли Джаганнатхапури, то они вдруг увидели, что эта же самая собака сидит рядом с Господом Чайтани, и Господь Чайтанья кормит ее кусочками кокоса. And suddenly the dog took a forearm form and went back to Godhead. И в конце концов собака, она приняла духовную форму и вознеслась в духовный мир. So in this way devotees are merciful to all. They like to give prasad liberally. И в этом отношении преданные, они очень милостивы к каждому, они хотят давать им всем прасадам. But still, you know, there are rules and regulations and there are codes of behavior. Но тем не менее существуют все равно определенные правила и ограничения. And generally the devotees are going to concentrate on preaching to human beings who are receptive. Ну и обычно преданные, они концентрируются на проповеди тем, кто восприимчив к духовному знанию. And on chanting the holy names together and hearing the glories of the Lord together from the Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita and other scriptures. И также на совместном воспевании святого имени Господа, и также совместном слушаний из священных писаний, таких как Бхагавад-гита, Шримад Бхагаватам и Чайтани Чаритамрита и других. So, thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Спасибо вам. So, нет времени для вопросов. Нам надо поехать, да, в аэропорт. Поэтому желаю вам успеха и спасибо вам большое. Hare Krishna. Grantharaj Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Samaveta Bhaktivinda ki.
Nitai Gaur Premanandi Hari Bol. Hare Krishna. Подходите, дорогие преданные, просадом получайте.